Летом 2005 года состоялся третий семинар доктора Типальдеса на Аляске, который продолжился международной встречей, известной как Второй Всемирный ФДМ-конгресс. Воспоминаниям Кахея Ивата ФДМО, опубликованным на сайте Азиатской ФДМ-ассоциации 19 и 20 июня 2005 года в рамках программы непрерывного медицинского образования, учрежденного Американской остеопатической ассоциацией, и в рамках 17-го ежегодного летнего семинара Ассоциации остеопатической медицины Аляски, на Аляске прошел третий семинар доктора Типальдеса по модели фасциальных дисторсий первого уровня. Семинар включал 4 части: лекцию, в которой доктор Типальдес представил модель фасциальных дисторсий, видеодемонстрации терапевтических сессий, проведенных доктором Типальдесом в его офисе в Бангаре, штат Мэн, клинический разбор местных сложных пациентов, приглашенных их докторами, участвующими в мероприятии, и практических занятий. В начале обучения доктор Типальдес акцентировал внимание аудитории на то, что работа по модели фасциальных дисторсий структурная, а не энергетическая. Что ФДМ – это не целительство, а отдельное медицинское направление, ориентированное на исправление анатомических дефектов. И что результаты предлагаемого им терапевтического подхода гарантированы на субъективном и объективном уровнях. Доктор Типальдес представил новые приемы: коррекция фолдинга межмышечной перегородки плеча, технику щипок для коррекции цилиндрической дисторсии, Star Refolding и многие другие. Кески Танака ФДМО представил разбор 5 клинических случаев, включавших диагностику и лечение пациентов с растяжением голеностопного сустава, острой болью в пояснице и потерей голоса. Во время семинара Кески Танака ФДМО устранил у участвующего в семинаре действующего президента Американской остеопатической ассоциации Филиппа Шеттла симптомы плантарного фасциита, от которых тот страдал много лет. Результаты лечения настолько впечатлили последнего, что он продлил свое пребывание на Аляске, чтобы услышать доклад Кески Танака ФДМО на симпозиуме, которым продолжился семинар первого уровня. Воспоминаниям Кахея Ивата ФДМО, опубликованным на сайте Азиатской ФДМ-ассоциации по международной ФДМ-конференции, прошедшей 21-22 июня 2005 года в Анкоридж, Аляска, Соединенные Штаты Америки, который продолжился семинар первого уровня. В ней приняли участие местные врачи-остеопаты, доктора из других штатов Америки, в том числе президент Американской остеопатической ассоциации доктор Филипп Шеттл, а также доктор Георг Харрер из Австрии, Кристоф Росми из Германии, Кески Танака и Кахей Ивата из Японии. Всего, судя по памятной фотографии, порядка 25 человек. Мач Кастен присутствовал на нем в качестве помощника доктора Типальдеса. Доктор Типальдес рассказал о причинах, побудивших его стать остеопатом, 2 перенесенных им тяжелых заболеваний, и подчеркнул важность внимания и уважения к каждому пациенту. Фрагмент этой части его выступления можно увидеть на YouTube. Ролик называется «Стивен Типальдес Memorial Part 2 of 2». Затем доктор Кристоф Росми представил исследование сравнения результатов лечения нарушения отведения плеча по модели фасциальных дисторсий и классической остеопатической техникой Спенсера. Работа демонстрировала явные преимущества терапии по Типальдесу и была рекомендована президентом Американской остеопатической ассоциации Филиппом Шеттлом к представлению на ежегодном съезде возглавляемой им организации. В финале первого дня конференции обсуждался вопрос защиты ФДМ от плагиата. Кахей Ивата ФДМО пересказывает ситуацию, имевшую место в прошлом, когда доктор Типальдес допускал до обучения хиропрактов. 2 хиропрактов, посетивших его семинар, переименовали продемонстрированные им приемы и организовали свой коммерческий курс. Как пишет Кахей Ивата, эта проблема уже обсуждалась в 2001 году, после чего только в Японии была зарегистрирована ФДМ-ассоциация и были оформлены права на название «Модель фасциальных дисторсий» и «Ортопатия». Кески Танака ФДМО, доктор Георг Харрер и доктор Раймонд Андреассен доложили о достижениях и планах развития ФДМ-сообществ в Японии, Европе и Аляске, соответственно.
На сайте Азиатской ассоциации ФДМ-терапевтов в 2018 году сообщается, что после конгресса доктор Типальдос провел экзамен, по итогу которого доктор Георг Харрер подтвердил, а Кески Танака ФДМО получил официальное право преподавания модели фасциальных дисторсий первого уровня. Согласно данным с веб-сайта Кески Танака, кроме него и доктора Харрера, среди экзаменующихся были доктор Байрон Перкинс и доктор Уильям Смит. В опубликованном в 2024 году на сайте Азиатской ассоциации ФДМ-терапевтов открытом письме Truth, правда, Кески Танака ФДМО сообщает, что является единственным учеником доктора Типальдоса, сдавшим ему практический экзамен, но подробностей не приводит. После доктор Типальдос принял у себя в офисе доктора Уилла Смита, где последний стажировался более недели. Осенью 2005 года доктор Типальдос провел Advanced семинар в Германии.